У меня был многолетний кашель, лечила гормонами, антибиотиками. По утрам начался уже свист такой, аллергический насморк. Это наше здоровье. В общем-то, оно зависит только от нас, ни от кого другого. Я похудела на 13 килограмм, прекратился кашель, утренний свист. Я понимаю, откуда это, и я знаю, что с этим нужно делать. Здравствуйте, меня зовут Екатерина, я куратор школы здоровья Екатерины Новиковой. Представьтесь, пожалуйста. Добрый вечер, меня зовут Кравченко Ольга, мне 62 года, я из Московской области. Что привело вас на школу здоровья? Привели проблемы со здоровьем, как ни странно, да. Какие? Я не могла решить никак. У меня был многолетний кашель, с которым я не могла справиться. Лечила гормонами, лечила антибиотиками всякими. Результатов не было, честно говоря. У меня только шло ухудшение. У меня даже по утрам начался уже свист такой, я просыпалась. У меня начался аллергический насморк. Я чихала постоянно. Я не знаю, что с этим. Мне говорят, капайте нос. И, в общем-то, это единственное решение, которое мне было предложено официальной медициной. Я не понимала, как это можно решить по-другому. Не убирая не симптомы, а поиск причины, откуда это идет. И вот я пришла на школу здоровья. Да. Скажите, было ли сложно внедрять на школе новые привычки? Что было самым сложным для вас? Конечно, сначала все было сложно, да. Большой протокол, который нужно было выполнять. Я боялась, что я что-то не успею, что я что-то пропущу. Вообще это дисциплинирует, что надо постоянно быть привязанным ко времени какому-то, там ты должен делать вот это. И питьевой режим для меня был достаточно сложный, я не пила воду. Удалось ли вам справиться с проблемой, как вы себя сейчас чувствуете? Да, удалось справиться, и даже очень быстро. У меня прекратился кашель, у меня прекратился утренний свист, с которым я просыпалась уже и пугало меня это. У меня прошел насморк, чихание, у меня прошли даже пятнышки на руках такие все время были. У меня еле-еле заметные следы остались. У меня спина, зуд такой был, какое-то покалывание какое-то постоянно, оно меня беспокоило. Сейчас я даже не заметила, как это прошло, потому что меня это уже не беспокоит. За 1,5 месяца я похудела на 13 килограмм. Изменения просто изумительные, потому что этого я не могла добиться очень долго. В принципе, я понимаю, откуда это и куда это. И я знаю, что с этим нужно делать. Если я что-то не то съела или там я не выпила воды, я знаю, что у меня может где-то там уже какой-то легкий кашель появляться. И умеете уже, да, с ней работать? Да, я уже с этой причиной умею работать. Я ее регулирую уже. А скажите, что самое важное вынесли, да, со школы здоровья? Питание, питьевой режим. Соблюдать все правила, которые нам объясняли на школе здоровья, что это наше здоровье. В общем-то, оно зависит только от нас, ни от кого другого. А что посоветуете нашим читателям, которые еще сомневаются, идти им или нет? Я всем советую идти на школу здоровья. Это единственное, что может привести человека к пониманию, что происходит с его здоровьем и откуда идут причины. А скажите, а вас ваши близкие поддерживали, семья, муж? Нет. Все просто были против, потому что все привыкли к чаепитиям, к сладкому, к каким-то удовольствиям. И эти все ограничения, и то, что я говорю, что надо пейте воду, там то-то, это, конечно, я столкнулась с большой проблемой в семье. Может быть, сейчас, глядя на вас, они задумаются. Мои результаты их, конечно, удивляют, но потихоньку как-то все еще возражают, но потихоньку начинают прислушиваться, потихонечку. Скажите, у всех есть стереотип, дорого ли держать здоровый образ жизни, да? Дорого ли питаться? Если исключить конфеты, торты, пирожные, которые мы бесконечно покупаем, тратим на это деньги, мы просто деньги перенаправляем в другое русло. Всего-навсего ничего дорогого нет. Я не питаюсь какими-то заоблачными продуктами, это обычные продукты. Единственное, что какие-то ввела новые продукты в свою жизнь, например, псилиум, зеленая гречка, о которых я никогда раньше, в общем-то, даже не слышала, я не предполагала, что могу ими пользоваться. Теперь ем хлеб из зеленой гречки, который я уже научилась печь. Так что потихоньку меняемся, да. Здорово. Желаю вам, и дальнейших отличных результатов в здоровье, Оль. Не останавливайтесь, то есть идите по этому. Ни в коем случае. Я теперь прям большой приверженец школы здоровья и их правил. Спасибо большое. До свидания. Да, спасибо, до свидания.